при пожаре важно знать, как со школы выбегать. Не хотите обучаться, значит, все тренироваться. Ой, кажись, пожар начался. Где же выход подевался? Думал, выход отыскал, но в чулан я лишь попал. Как же детям подсказать? Выход как им указать? Краску срочно нужно брать, путь к спасению рисовать. Пока стрелки тут чертили, дети свечку запалили. Ветродуй на всю включил, но свечу не загасил. Меня мопсик выручал, и свечу он заливал. Буду тоже помогать, стрелки всюду рисовать. Я чуток не рассчитал, ногой в банку я влезал. Так урок наш проходил, когда дым вдруг повалил. Мы по стрелкам продвигались, у окна мы оказались. Высоты мы испугались и в коробку все забрались. Орка-мама нас хватала и с пожара нас спасала. На батуте подлетала, в класс балетный я попала. Вот, малышку вы возьмите, ее танцам научите. За танцы нечем мне платить, балет сама начну учить. Чтоб красиво танцевать, нужно обувь поменять. Вау. Пуанты новые обую, всех тогда перетанцую. Сестре обувь не купить, будем тапок мы чинить. Корой дырку закрывали, снова танцы начинали. Шпагат тянули, упирались и чуть-чуть не поломались. Трещинка вот здесь в полу, танцевать я не могу. Дождик все пусть заливает, танцевать мне не мешает. Как на конкурс мне пойти? Где бы платье мне найти? Я бумагу притащил, сестре платье смастерил. Водой свинка обливала, вода платье все смывала. Львицу клеем обливаем, конфетти в нее стреляем. В платье так она сверкала, круто-круто танцевала. Сестру за танец наградили, кубок золотой вручили. Мы микробы веселимся, никого мы не боимся. Чтоб болезнь остановить, лекарство нужно срочно пить. Микстуру пить я не желаю, от врача я убегаю. Горлышко болит. Слюну малышки я взяла, в микроскоп ее внесла. Микробы там вовсю гуляют, мою малышку обижают. Может, яблоко боятся и от сока разлетятся? Сок из яблок выпивали, только радостнее стали. Вишни, виноград давила и микробов угостила. Все микробы выпивали, в чехарду скорее играли. Как же мне их победить? Лимона может надавить. Лимон микробы выпивали и кривиться очень стали. Лимон микробы испугались, от него они взрывались. Я малышку обхитрила, лимон в конфету подложила. О, конфетки я люблю, я сейчас одну сжую. Класс! Конфета помогала, я болеть вдруг перестала. С лимоном плохо уживаться, мне пора переселяться. Ох, устал я вверх шагать, надо ягодку сживать. Ягоду одну глотал, как надутый мяч я стал. С горки вниз я поскакал и в пещеру залетал. Монстр в пещере то и храпел, на него я налетел. Кто посмел сюда входить? Кто посмел меня будить? Так от монстра удирал, что вдруг ягоду глотал. Ягода в меня попала, меня тоже надувало. С горы вниз я покатился. И у монстра очутился. Диво дивное случилось. Еда сама ко мне явилась. Хватит тут лежать, валяться. Нам пора с тобой спасаться.
Погодите, не спешите, от меня не уходите. Воздух силой выдуваю, по пещере я летаю. Как кузнечики скакали, из пещеры мы удрали. Птичка монстра испугалась, а нам перышко досталось. Сунем перышко под нос, мощный чих тебя унес. Тоже сильно я чихаю и от монстра убегаю. На вершину мы взлетели, ягоду другую съели. Ягодки в нас оказались, с орком сразу мы сдувались. Монстру ягоду впихнули и его как шар надули. Я вкусняшку раздобыл. Кто мой кексик утащил? Кто тем кексом угостится, тот в большого превратится. Бабочка огромной стала, меня от ведьмы прочь мчала. Сколько нужно откусить, чтобы в меру большим быть? Половину, коль сживать, можно великаном стать. Если крошку проглотить, смогу ростом удивить. Пока думал, догадал, кекс малыш себе забрал. Малыш кекс за раз сживал, выше крыш он вырастал. Как же круто большим быть, что хочу, могу творить. Самолет могу поднять, кораблем могу играть. Малышу, чтоб прежним стать, к ведьме нужно мне бежать. Ведьма, ведьма, помоги, малышу размер верни. Грибы с цветком скорей хватай и в котел их все бросай. Пока все будет твориться, нужно мне тут отлучиться. Цветок с грибами я хватаю и в котел их отправляю. Что теперь бросать? Забыл. В котел бананы опустил. Котел пончик мне сварил. К малышу с ним поспешил. Малыш пончик стал жевать. Уши, нос он стал менять. Вот, вернулись уши, нос, но малыш опять подрос. Что доставили тут нам? Что в коробках? Что же там? Папе я помочь решила, все коробки загрузила. Схему сборки я достала и себе кровать собрала. Можешь схему не давать, без нее смогу собрать. Я крутил, пилил, строгал, и кровать я вмиг собрал. Как я смог тут очутиться, и теперь как вниз спуститься? Прыжок вниз я совершаю, люстру вдруг я обрываю. Мы кровать, как увидали, на нее спать залезали. Но в ней что-то открутилось, и она вмиг развалилась. Не пущу! Все уходите! Вы в своих кроватях спите! Одеяло прицепила, в гамаке я спать решила. Мы к родителям спешили, одеяло их стащили. Я под утро замерзал, а одеяло кто украл? Дети в гамаках поспали, у них крылья вырастали. Скользко тут! Меня ловите! Попу вы мою спасите! Попы, чтобы не спасать, нужно лужу тут убрать. Раз, два, три! Мы все убрали! Лужу шваброй растирали. Эй, малыш, ты не стесняйся! Скорее в воду забирайся! Страшно мне в воде купаться! Быстрее надо выбираться! По макушкам поскакал и на берег выбегал. Как же львенка обхитрить, чтобы в бассейн заманить? Краски яркие достала и живот разрисовала. Пальму, зонтик закрепила, остров в море получила. К львенку тихо подплыла, на живот его взяла. Мама под водой плывет, а над ней малыш гребет. Остров в воду опустился. Плавать сам малыш пустился. Кто-то мой живот толкает. Плавать очень мне мешает. Хватит плавать и нырять. Нужно маму мне спасать.
спереди нельзя спасать, нужно сзади подплывать. Львицу сзади обхватила, к бортику ее тащила. Круг спасательный бросаю, маму я на нем катаю. Мама на волнах взлетала, громко очень хохотала. Пока ручки отмывал, я за мухой наблюдал. Ого, какая огромная муха! По мусору она гуляет, всех микробов собирает. Ужас, муха к нам влетела, на еду гостей присела. Вот такие вот дела, микробов муха принесла. Как с едой у этой быть? Микробов можно мылом смыть. Пену яблоко макал, всех микробов убирал. Мылом львенок нас не мой, станем мы плохой едой. Мылом бургер натираю, как мочалку выжимаю. Остался хот-дог. Эй, малыш, остановись, от хот-дога отцепись. Как же микробов убрать? Хот-дог сеткой накрываем, липучкой муху мы поймаем. Вот она попалась. Муху прочь гулять отправим, сетку на окно поставим. Новую еду хватай и гостей-то угощай. Приключения начинаем, парашюты раскрываем. Раскрыть парашюты, ура! Гости, гости, прошу вас поселиться всем у нас. Лучше вы все к нам летите, угощение берите. Угощение мы желали, в розовый отель влетали. Круто-круто отдыхать, на кроватях поскакать. Наши правила учи, на кроватях не скачи. Этот стол нельзя вам брать, и на нем нельзя гонять. Или правила учите, или прочь вы уходите. Что желаете, творите, в мой отель вы приходите. Клиентов больше не видать, значит, можно поскакать. Так скакали, потолок, кровать сломали. Давай дальше веселиться, круто на столе катиться. Чуть авария не сталась, вроде буря начиналась. Отель нас не защищает, дождь сквозь дырку протекает. К львице все вдруг убегают, а меня к ней не пускают. Все равно я к ней пробрался, в чемодане я скрывался.